Всем футбольного настроения! С вами Стритфуд, опять Елисей Паша. Играем 4 челленджа на наказание. Кроссбар, лонгшот, пенальти и выходы один на один. Проигравший будет стоять на жопу 10 ударов. Потерпит. Да, Елисей, потерплю. Я первый прокормлю Елисея. На вторых, на третьих ударах буду его уже подсекать. Сейчас будем надеяться на левую, на хорошую Ну, удары, конечно, мы гомнецом пахнут. Мы сейчас будем переходить на удары Елисея, а там будет видно. Сейчас просто берем аккуратненько туда. Берем, поправляем шортички. Просто вот так вот. И начинаем. Так, ладно, так, да? Да. Не повезло, не фартануло ну, Я не знаю, ну 10 лет футбола, ну не можем мяч просто прижать Я не знаю, ну просто фиксирую в руках Ну ноль плотности, ребят, я не знаю ну, Паша вам показал плотность. Вот туда вот, куда полетив. Плотность. Поставили мячи на три точки. Сейчас первый ебану на силу. Размачиваю. Остальные на технику красиво. А там будет... Пошла, Каждый на технику. статыроваться за прошлое видео это просто шляпа вот что он там показывает я еще докажу я докажу ребят будут видео еще больше на нашому канале я докажу когда ну, Зараз беремо и закрываем уже рота пащи Три, три! Просто разом, були. рядом були. Ну да нічого. По нолям, ребят. Сыхалата серія поки що. Сейчас переходим на выходы 1 на один. Будем доказывать, что мы футбики, да, все-таки или сей? Сейчас сыграем выходы один на один. До гола, потому что, щоб серия наша не казалась такой сухой, вы хоть один гол побачили сегодня в видео. Так что переходим, ребят. Сдуй на банку. Обоссал, типа! Есть заготовочка. Басы, в основном, немного пасим Дал жидкого пар. Сейчас на пенальти надо вырывать победку, а то просто будет сегодня попа болеть. первый? Сейчас атмосфера Лиги Чемпионов Кришна Роналду у мяча Решающая точка Криш решает вопрос Приемлем... эмблему Реала сюда мне, монтажер У ну, мене зараз настрій євро. Зараз я буду майбутнім гравцем Барселони. Ніка Віллісом. Тут форму Барси, Каталонія, Віскаль Барси, Віскаль Каталонія. Зараз ми прикроємося ратяку Паше. Паша міряє своїм агрегатом 3 см. по челленджам. Сейчас бьем с линии штрафной лоншотика, да? Или сей. Будем решать, кто станет на попку. Кто будет жертвовать собой сегодня. Сейчас разбежечка Давида Бехема под 90 градусов. Ну не знаю, разбежка Криша, ну Криш не удивляй на евро, ребят. Надо знать, что старая школа Давид Бекхем Надо смотреть, ебать, надо смотреть. Да не было ничего. Просто ничего не было. Ну, мы решили мы перебить этот удар, потому что Паша своей жирной сракой закрыл мяч. Поэтому будем им перебивать. Ну, опять же, не будем много говорить. Подпишем Давида а раз идет. я бы и тут посмотрел, там на глаза линия была. ладно, упустим этот момент. Не помогла ему техника Бехева. Мне кажется, Бехем, блять, там бахере. Зараз просто спокойненько. По технике гарбуза. Ну что-то реально получилось Просто огнене, много было споров Но ударим сейчас по пенке Ну понятно, я сейчас забываю пенку Потом тащу и сесть я на жопу ну, блядь, не буду пиздеть но это, это мой чел Просто молча Спокойно Ничего не буду говорить Как Мартины с ночами показывают или что? Ну просто Елисей. Все, ребят, переходим на удары по Елисею в жопе. Это самый мой любимый челлендж на сегодня. просто поцеловал и переходим к следующим прям ударам залею залию залею я дисплея но жалко реально поддержал меня в прошлом видео не хочется ему боль прийти погладить котенка, а потом его. Следующие удары будут уже помягче. Все, наказали Елисея за его профессионализм челленджа. Кто там пишет в комментах, что ты постанова? <laughs> Это хорошая была. Потом рапорта Карлоса, а потом спир. Сейчас спир ему дам. Раскрым ворота ему. Раскрыв я свой на, на пальце. Его ворота, я не знаю. Сейчас пластовый, последний удар. Что, может тоже спиру, да? Чи як Роберто Карлос. Ну так, занав чуть-чуть в шокі лісеє. По попі разу 3-4 попало там хай живе. Ну це ж мій друг. Реванш, реванш. В наступному відео буде. Будем Рахунок бить, один один. На один. Наступному відосі дивиться. Буде жесть. Якусь може жизу і будемо бити. Еще, еще, да? Чтобы -то, -то а вы подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите обязательно комменты, чтобы продвигать видосы.